Путь Саламандры. Эпиграф. Тело мое, состоящее из старикоз, вспыхивает и гаснет тебе навстречу. И стихотворение Нади Деваланд. Состоящий из саламандр тело мое, вспыхивает и не гаснет тебе навстречу. Медленно разгораясь, плещет огнем, плещет и слепит, и душит клекот. Но саламандра же не поет клекот, откуда тогда же клекот? Сморщенным клювом гремит, хвостом по гремушкой бьет, вьется и крутит, пророчит встречу. Не прикасайся, последует взрыв, пламя и воздух затеяли эту бучу. Или же крепко в объятиях своих сожми, пусть повыветривается дух этот жгучий. Да, саламандра — это не стрекоза, нет у нее пустоты и немого паренья, нет трепетания крылышек вдохновения, радужная пустота не глядит в глаза. У саламандры поступь сильна, глаз ее красен, скорость мгновенна. Выпустить помоги, плавящее зеркало, все порождающее силу вселенной. Путь саламандры.